Перед вами мотокультиватор Quantum Шенткерали Quantum 60. Сейчас на нем мы поставили сцепку универсальную. Задние колеса сразу, как только купили, поменяли на более комфортабельные. Передние колеса поворотные с трещоткой. Вот посмотрите, как удобно они разворачиваются. Далее Ходоуменьшитель у нас цепной, сначала стоял ременной, но не было неудобно, так как большая была высота, переворачивался немножко, нужно было сильно держать его. На этом, на, этих, на этом ходоуменьшителе намного проще, легче работать. С данными колесами можно двигаться как с запущенным мотором, так и без него. Вот здесь только переключается, вот переключатель есть, вот. Вот. и можно даже без заведенного мотора с заведенными, без заведенного можно двигаться.